Зи. Чал квахайла. Чал квахайла. Кал квахизи. Кеколах яни. Абу gülüşülü yer ya. Kovurduk ona. Çok sağ ol, çok sağ ol. Maşallah. Ali hızal oldu mu? Çal, kal koku akwa. İnsan hacalat duş, çal koku. Çal çın sadrani kadarını kanzlaç. Çal çın hemişe konu kanza bine. Çi dide de çal, çi bu barlay amay amanet yama. Kızat alabzı. Kü ayalırız, kü balarız, kü xtulurız. Çir lizgi çal, çi zabrız, inli kuluk. Rahkun hüveriz. Губарих калас, взято аккаунт телефона, взято аккаунт або видео. Рахура, дедушка, как твои дела, здоровья? Буба, Викифия Хикова. Буба бун Хикова, лузгич алалди, дедедрам. Вот лан аслуя, аяла, дедела рахуя. Алазон потал. Бабиш вообще. Сейчас приглашаются Мурат и Сифибек. И аялни, рух чала, лизги чала, сакюнин горду катуш, имани. Садла класс, первый класс ходит он, Он тоже бедный, 2 урока, да, всего посетил. На второй урок стихотворение учительница дала. Это что за учительница такая? Машаллах, машаллах, выучил. Это тоже. Только 1 класс ходит. Мы даже свои лезгинские буквы, только я начинаю, до сих пор были русские буквы, то, что он там изучал на русском языке, да, в смысле у себя в классе, я с ним повторял. Сейчас вот только начали наши лезгинские буквы с ним, да, уже стихотворение учительница дала. Это учительница, не учительница, это, видимо, надзиратель попался. Но я довольна, они выучили свой стишок, сейчас расскажут. Вatan, zilizgi çal leski vatan, zas ek guzvay düzgün masan, vun zifuya yadını yazayım, zizul zifkud, gadını yazayım, zilizgi çal leski vatan, zilizgi çal leski vatan, zayhuda vuz zibubarilar, amanat, vun galaç zun yetişimya, tek vun gaz içimya. Машаллах. Машаллах. Сятта лизги чалал мисалар лугуда. Чизла бургуджа вот, не чизват лах мисал, ариф Халу. чизал вас писал. Лах мисал. Giderin çal, dinamisniye, imaniye. Lezgi çal zidamahya. Haldiyan rugdin bineya. Сабина. Бубари туар, линия лезгер. Залина. Курсарский лезги, акцент лагод, он это курсарский лезги. Дентан бун аламача. Альбина. Отдельно черничка. Ничего, она стоит и шам. Ам цведеруши. Ам человек захам начал. Его шам кто не помнит. Все, да? И научили Америкатне, птяхна, мат, чакжа да побочно вири, муна бишлата и бур вири. Гилы готов за лизгичал через, а казага газав и бур вуз ханач, а бур мат тацин шукая хада черзе. Хавиляйза имели его, что я просто не загрузила всех, потому что если я слишком много дала бы, да, они, может, и на следующий урок не пришли бы. Поэтому я понемножку буду тянуть их и буду вытягивать с них. Так, вот на этом наше мероприятие немножко мы... Зазуд сказать это. Буд сказать. Вот тебе не заняты, хотите... Ассаламу алейкум. Хош келдиңиз, достанабыз. Да, как прекрасно, как говорится, когда слышишь речь родной матери. Иногда меня тоже спрашивают дома, как детей. Я говорю, в первую очередь дочку обучаем. Почему дочку? Они тоже будущие мамы, они будут в первую очередь своих детей обучать, потому что мать больше общается на этом языке. Поэтому очень приятно, когда девочки взялись за язык, или родители взялись за язык, чтобы своих дочерей учили. Поэтому тоже есть такая поговорка, что потом не получилось.
Mesela ламката лохти турок ариамир. Но это уже вот получается тот случай, когда уже вырос, не может учить язык, тогда что делать? То же самое к этому применимо. Естественно, если взять немножко историю прошлую, тоже заглянуть, я помню, как тоже один из уважаемых ученых рассказывал, у него дома есть, он сам аварец, у него дома есть сборник проповедей в то время на 5 языках. На 5 языках это аварский, даргинский, кумыкский, лезгинский и лакский язык. На 5 языках в то время, говорит, даже ученые Пакистана, они могли взять эту проповедь, поехать в любой район, любое село, независимо от национальной принадлежности, они могли вести пятничную проповедь или там обучать урокам то же самое. Потому что письменность тогда была на арабском языке, так же как сегодняшний день, как кириллицей это мы изучаем, иногда какие-то буквы не хватает, но на арабском всем все хватало в то время, поэтому они в то же время даже вот так изучали языки. Это тот, кто богат языками, конечно, он богат во всем остальном. Поэтому также распространяйте тем, кто сегодня не смогли прийти, те, которые не знают, что есть здесь уроки проводятся, чтобы каждое воскресенье присоединялись. Также очень как приятно, дети, которые не знали язык, сегодня не наступают, научились этому языку. Чтобы они вот так в своем незнанием своего языка не отставали в этом вопросе. Всех благ. Хочу еще добавить, да, вот наша цель, вот завершая, хочу сказать вам, да, вот наша цель встречи вот этой, да, цель, сплотить усилия всех народов Дагестана и прививать любовь к нашему родному языку, родному народу и своему, конечно, родному языку. Воспитывать детей в духе уважения всем народам. Для каждой нации сохранить свой язык. Язык мой, светоч, который не погасит никогда. Селезгич он сашир клуб заказ. Има макса шаларовина им загалгун турут хаждач. Заказ вирдас мой дидерис бубайрис эвергузва. Челезгич он хих. Заказ алабзво. Кадар мир кюхтул ричир. Кю аял ричир лезгич алаби. Колера. Сифтен лезги мәлим хан казы. Лезги мәлим инавач. Илза инакхан лезги тасар. Тичи забрыз кымқоқлар буджарвата рукура за هميشه قبول دادي يقوان خيطن هقوان قبول دا за чирда за учана мақуан за قوات мақуан за лизги тарс буда чирда за лугуда виридас. Чал раб яни вучис кокна фирай ам. Мичек яни вучична кирай ам. Вақт атанва рахадай. Отхан атхаисим акодай. Чал инсан я. Куй лизгири хирай ам. Чиди дегин чал масан я. Сагай чи лизги я. Ахпазаз гавгус газва. Инзами хадис ген муга утсна мухмад муда красавата бою чу лапшай ахер хенеда сагав. Я сначала на русском скажу, да салам алейкум всем. Я очень рад, что вот такое прекрасное мероприятие проходит. И я с первого дня и у истоку, с первого дня, когда начали преподавать лезгинский язык, В 16 году, по-моему, был. Да, по мере возможности поддерживаю в курсе. Очень много как бы хочется и сплачивать и земляков. Но первая благодарность, конечно, Сагаджи Осману, который создал такое прекрасное здание, помещение, не здание главное, а то, что внутри проходит, что здесь это самое. Не зря его называют самой светлой сакрой в Санкт-Петербурге. Здесь проходит, вы знаете, это основа основ, это дин, иман, это который нам родители передавали, это языки, это адаты наши, это вот тот идентификационный код, который называется национальный. Мы все разные по национальности, да? Аварцы, вы знаете, более 30 национальностей в Дагестане проживает. И проживает очень дружно.
и испокон веков. У каждого свой язык, свои традиции, свои обычаи переданные. К сожалению, последние годы цивилизация наносит ядерный удар по этим основам нашим. И уважение старшим, и младшим, и все это самое. Это то, что вот создано, да. Я сказал, что Исагаджи, вот, мы сейчас перед этим с ним разговаривали, вот, и как бы на месте все это создает и на добром направлении. Дай Аллах ему сил, возможности и всему, всей команде, которая вот это доброе двигает вперед. Один из них является Малиста. Вот, огромная благодарность от себя. И вот я сегодня разговаривал с представителем Дагестана в Санкт-Петербурге. Гасан Валерьевич находится в Махачкале сейчас в командировке, в отпуске. Попросил передать большие поздравления и пожелания. Он является представителем и Сагаджи, и все это как бы является при представительстве. Если какие-то вопросы возникают, да, правоохранители и так далее, вступается в силу и решаются эти вопросы. Вы знаете, это базовые как бы организации, здесь проходили много мероприятий и даже семинары, и конференции. Ну, не буду их перечислять, все. Самое главное – это языки. То, что вот лезгинский язык мы ждали, когда вернетесь. И вчера буквально мы... Это благодаря Тамерлану. Заставил меня уволиться с работы и пришлось мне приехать. Буквально вчера мы собирались по поводу ежегодного мероприятия, и я их тоже приглашал, ребят. Я говорю, у кого есть возможности, приходите. Это вопрос есть, это будируется. Я думаю, рано или поздно мы пройдем создание фонда, чтобы не было нужды, и проведение мероприятий не только в таком масштабе. Проведем мероприятие большое, допустим, Дом офицеров, зал, я могу, как имеющий отношение, переговорить, спокойно предоставить этот зал или другие залы. То есть это мероприятие, которое проводится, оно заслуживает больше внимания. Моя огромная благодарность, я сестрой называю Гульшамах, это мы закончили педагогическое училище, в то же самое время закончил педагогическое училище. И буквально в двух словах скажу, когда я сам из Ахтынского района, селения Лутком, ну, мы языковую базу как бы с корнями получили, да, мы счастливые люди. Вот когда ехал из села Ахтынского, Луткун, это рядом с Ахтынским районом, в Дербент автобусе, я мог закрыть глаза и определить по диалекту, кто из какого села. Потому что, вы знаете, очень много диалектов у нас. У ахтынцев свой диалект есть. Буквально в 5 километрах находится наше село. Мы совершенно не... Это как вот уму непостижимо. Да, вот находится совершенно другим акцентом, другим этим самым. Рядом с нами село Кака. Они слово К там и так далее. Цурух, там Хрюга. И везде вот свой какой-то едут, и даже эти самые сверху едут с нами из Рутула, соседних Елах, там, со всех сел, я помню, вот так я для себя вот так. Поэтому очень богат наш язык и диалектами, но самый вот коренной, как бы, да, мой кюринский, да, стал лезгинский язык, как бы базовый, литературным языком, который считается, вот, это вот кюринский диалект, кюринский как бы взяли за основу. Что я хочу сказать, вы все молодцы, что нашли время, находите время. Вот я тоже стараюсь и внукам, и детям. Вот так получилось, я человек военный, военное училище закончил, и всю жизнь как бы мотался по всей Советскому Союзу, за границей и так далее. Мы подселениями жили, и какая-то мы стеснялись. Ну, подселение живет, там попробуй, как бы, да, это считается. Может, я посмотрел, есть национальность, вот, да,
у армян, азербайджанцев, они, я скажу, как нагло вот, начинают до своих. Может, это и нужно было. Я отправлял тоже в село, там они основывали, учили язык, там, когда возвращают буквально, изучают и знают язык. Поэтому это очень важно быть, называться кем-то, да, лезгином, аварцем, кем-то, и знать, это наше богатство. Если мы чего-то не знаем, свой язык, свой этот самый, это получается, мы сами лишаем себя самого главного богатства и того, как я сказал, вот этого кода, да, идентификационного, который в народе, вот, да, я лезгин, а ты что знаешь? Языка не знаешь, писать не умеешь, танцевать не умеешь, готовить не умеешь, какой ты лезгин. Поэтому я благодарю вас, родителям, и дальше буду тоже делать все возможное, чтобы вот этот, как бы, наш узкий, дружный коллектив расширился. Многие вчера задавали вопрос, а как будет первый класс, там как-то. Я говорю, ну, стараются сочетать, да. Я непосредственно связан с нашими культурно-лезгинским языком. Вы знаете, Лезги газет, редактор знает. Туда отправляю все материалы, публикуются. То, что происходит здесь с дагестанцами, мероприятия, вот только вот в последнее время проходили. Наши афганцы, да, вот буквально возложили, почтили память очень много наших земляков афганцев. Вот. Серия мероприятий прошло, посвященная 20-летию победы над бандформированием международных террористов. Вот. Приезжал сюда министр наш по национальности и по делам религии Эник Муслимов. Вот. Он участвовал и культурно-просветительный центр участвовали в мероприятии, который проходил моя родина Россия в этом центре, и там посвященный этому проходил мероприятие. Издана медаль, специальная медаль, благодарность тем, кто воевал в те годы, в 99 году, защищал Дагестан, защищал Россию. Эту медаль глава нашей республики Васильев сказал, указание такое дал, чтобы нашли людей, которые воевали в то время, и им вручали. Вот буквально на днях такое мероприятие состоялось в Российской национальной библиотеке. Я искал вопрос, как это началось, да? Искали, в то время огромную помощь оказал в 99 году тогда вновь избранный губернатор Ленинградской области Сердюков Валерий Павлович. Несколько вагонов отправили. Ну как, не благодарить человека, вот этой же, ну, медаль, есть медаль, это как бы повод. Я позвонил своему другу, мы с ним делали интервью с губернатором Валентину Сидорину, как раз президентская библиотека возглавлял пресс-службу, сейчас Российская национальная. Такой Султанович, никаких проблем. Я с ним поддерживаю отношения, давайте проведем. И все. Провели мы прекрасное мероприятие там, и губернатор Валерий Павлович Сердюков был, и два героя России. Один из них Крюков Олег Васильевич. Это тот человек, который буквально за 15 минут до взрыва в Буйнакске разминировал. Стоял большая машина, сбоку было написано «Хлеб». А перед этим был взорван дом. Погибли 64 человека, многие те самые. И как, чего, где еще может быть взрыв? Вот Олег, мой друг, пришел, он посмотрел, говорит, а у него было указание, а там погибли еще офицеры, не лезьте, есть ФСБ и так далее, МЧС, пусть он не разминирует. Говорит, как я вот могу отказать, и этот самый. И он буквально разобрался, разминировал, и за 15 минут до взрыва сел за руль, увез. Он получил выговор, служебное несоответствие,
от Минобороны и руководству, которые сказали, вот ты нарушил приказ, на, получай. А потом правительство Дагестана ходатайствовало, и он получил звезду героя. Вернее, он не получил, он разозлился и в командировку уехал в Гора. Жене вручили ему, потом уже стали. Вот такой деталь, как бы, да, герой. И другой герой, это Фоменко Геннадий Дмитриевич, генерал-майор. Он из первого в 1994 году, когда вся эта заваруха, все такое начиналось, приехал в Дагестан, он один из первых своим полком самостоятельно, потом уже начали, согласились, закрыли границу с Чечней. Вот. А потом, в 99 году, после окончания Академии Генерального штаба, он один из первых, его он командирован был в Дагестан со своим собственной бригадой, и они оказали огромную помощь в разгроме бандформирований. Вот этим 3 человекам вот, в прошлый раз вручили, и получила я окраску, и это же мы не только вот так кого-то там вручили, это объединяет людей, это говорим спасибо, потому что Дагестан, тот период, оказавшись, да, Дагестан показал, что они с Россией, и люди поднялись, что хотели эти бандиты, и отстояли независимость, отстояли все ополченцы, вы знаете, долго муссировали, сейчас те, которые принимали участие, нашим дагестанцам, тоже они приравнены к участникам боевых действий. А перед этим вручали эти же медали героям России. Это генерал-майор, летчик известный Сахабуддинов Риф Раисович. Буквально вчера стоял торжественный, раз мы обнимались с ним. Друзья давно в одном округе служили. И в Чечне были вместе. И второй герой, которому тогда вручили, это Махотин Алексей. Это спецназовец, буин, он в горах один из первых. То есть здесь мы что хотим здесь? И сплачиваем вокруг Дагестана, вокруг имени, да, дагестанцев. И говорим этим людям благодарность. Если у кого есть на примете, знаете людей, сейчас мы ведем поиск, кто участвовал, я знаю, тоже были, да, на местах. Вот, надо оформить все это, чтобы никто не забыть, ничто не забыть. Мы вернемся к языку, вот я на лезгинском языке хочу сказать несколько слов, да. Сырке парашаде, чувирокос, зивохар, стхаяр, балаяр, хтулар, хвиласифы, ихтими арикетесановой. Эльбетки кне Аллах рези жезвой полахсал. Кне чирулы жал. Пока эльбетки жал чирхайлахси, күй балайрыз, күй хтуларыз. И күй рахметну дидев боярни за чешебрызу гузу. Хака мукаклиярни, фидуязы, абы они были бы рады, абы хельмет салз, кликзвой, кне извой полахсис. Хака луткан, массы перед чухса гузу. Кне извой полахат, полахма, Аллах разиж духу. Богоугодное дело вы делаете, занимаетесь, поэтому сердечная благодарность от представительств, от себя, от наших земляков. Ну, все будем делать, чтобы это дело, как и наш круг желающих, любящих язык, это увеличится. Вот. Да. Тут многие говорили, я бы тоже хотел, но ладно, потом уже мы проведем, мы в прошлый раз, да, проводили. И в этом году, наверное, проведем диктант и подведем итоги. И все эти данные у меня есть на высоком уровне. Прошел диктант, информацию дали, там все это самое, фотографии и памятные, все это есть. И думаю, сообщаем, и много таких вещей. Поэтому дай Аллах всем здоровья, благополучия, всех с праздником сегодняшним днем, защитника Отечества. Сейчас вот 2 телефона разрываются, идут там со всех сторон звонки, там все это самое. Сегодня мероприятия были возложения цветов, венков, с боевыми друзьями, встречались и так далее, мы все это продолжаем. Поэтому я с вами, я всей душой за это мероприятие. Будем вместе, то, что за чезвой Кулаха, за Кечеза,
вот, Масапалахат, и желание есть еще где-то, не только воскресный, да, там еще какой-то класс открыт вчера, Заурбек говорит, а нельзя ли, вот у нас мне говорят, есть там помещение, там и так далее. Я говорю, давай подумаем. Есть у нас наша родственница, она закончила русско-дагестанский, языки она хорошо знает. Ну, надо как бы объединить. Да. И еще ведется такое дело дистанционно, потому что не каждый может вести сюда. Вот эти апробированные уроки проводятся на базе лезгинской газеты, лезги газет. Это ведется работа, сейчас обобщаются, чтобы можно было как бы дистанционно какие-то чего-то, что-то. В этом есть необходимость, этим есть, потому что не каждый, да, это дистанционно может каждый день включил где-то чего-то, сочетать с живыми уроками, живым родным языком. Вот. Так что огромное спасибо имаму. За ваши богоугодные дела. Что-то сказать. Да? Да. Все, Саву, спасибо большое. И в завершении нашего мероприятия я приглашаю Джамилю Хала. И вчера одна писательница Шаина, шиир запомнила, сам шиир на лезгинском языке. Попросила читать. Хаичал. Садаллах тигаичал. Чибубайри хаичал. Чидидерин хаичал. Шахынч на лезгичал. Зилезгичал медзячи. Аманидин сесячи. Чивимирдин гүзгүчал. Шахынч на лезгичал. Чалан тарих зурбая. Квадарми квест тубая. Хаичал амхедлахай. Чидидени бубая. У нее не получилось, она не смогла приехать. Да, чтобы прочитать ее же стих, который она сама сочиняла, составила слова, попросила, Два чтобы слова она скажу, прочитала. вы знаете, в прошлом Очень году хорошие слова. у нас ежегодно проходит мероприятие, связанное с Сулейман Стальским, днем рождения его. Да. В прошлом году было 150-летие. В мае месяце. В Доме ученых проходило большое мероприятие с приглашением руководства Сулеймана Стальского района, Наримана Абдула Муталиба, других там, внука Сулеймана Стальского. Проходило это мероприятие, и видео есть, и это самое есть. Мы хотим в этом году тоже провести такое мероприятие. Я непосредственно связан с нашими дагестанскими, вот буквально Сажиди Муалим, вы знаете, Сулейманского района, 85 лет, мы тоже его хотим пригласить на это мероприятие. Вот, 3 книги, вот последний год только вышли его, если вы посмотрели, Facebook, там постоянно находится. 85 лет, у него как из рога изобилия стихи идут. Мы проводили раньше в Доме национальности с моим участием доктора филологических наук, лезгинского поэта, литературоведа Фейзуддина Нагиева. В Доме национальности проходило это мероприятие. Вот. Хотим это дело продолжить, поэтому нужен, я сказал, и фонд, и желание, и все надо как бы объединить. Поэтому общими усилиями, я думаю, код Арсада Урлахсе мы много. Надеюсь, желание у всех Да. есть. И Поэтому, с вашей помощью, да. конечно, я как И всегда... иншаллах, свою дай руку, Аллах, да. чтобы все, что задумано нами, Иншаллах. благословлялся. Без вас я Получилось. никто. Я никто без вас. С вами у меня крылья летят высоко. Поэтому я очень рада. Очень приятно, да. Сегодня у нас день рождения вот этого Демирбека. Да. Там еще Айнудин, я слышу. У нас же лезгинская группа есть. Там еще Айнудин, я не знаю, кто там сам. Вот. Задумка была Бубо пригласить, да? Ну поднимись. Так, сейчас мы вас приглашаем. Да, давайте мы на Его этом завершим. дедушка известный в дагестанском, в лезгинском театре, артист вот, Габибов. А, да. Поэтому в прошлый раз как-то вот мы постоянно на связи.
Вот, очень хотим и лезгинский театр, но нужно как бы иметь базу, созреть, все это подготовить, чтобы приехали, они могли вот приехать, уехать, радость получить, и мы получили бы радость духовную. Вот, такая задумка есть. Ты не теряйся. Вот это самое. Все, спасибо вам. На этом всем спасибо большое за внимание. Я приглашаю, мы всех приглашаем. Мы пройти можем в общий. столовую. Давайте сделаем памятный снимок. Да, надо Давайте сделаем памятный. А? Давайте ученики это самое сделают. А мои ученики, мои дети, мои родные. Да, Мои родные. Мои родные, мои. Ты же тоже ученик, выходи. Сыновья, Выходи, ты же тоже ученик. все ко мне. Или маленькие только. Не, все ученики. Милан, ты должен первым. Все мои родные. А вот кого не хватает? Замира забыли. Что, я же говорю, кого-то не хватает. Немножко вот. Нет, тебя не хватает. Нет, немножко. Нет, не понял. Немного надо ближе, конечно. Ближе уходите. Ближе к Да, чему? мы в плен сейчас не спешите, все делаем. Ближе к чему? Замер, я говорю, кого-то не хватает. Немножко вперед уходите. А фон... Назад. Да, выключили. Ну, лучше бы, конечно, с фоном. Там как раз, да, фон это. Сейчас он будет долго включаться. Да. Немножко вперед уходите, чуть-чуть вперед. А что, если они сядут вот так? Ничего страшного? Чего страшного, больше людей будет. В принципе, все видно, не так уж много. Да. Да, лучше Ну, встанут? хорошо. Да, встаньте. Сейчас я размещу вот так, как нужно сделать. Да, давайте сделаем вот так. Идете спокойненько, вот так. Вот была я, да. А если им табличку дать? Ну, можно, снимается, можно. Да, вот вдвоем держите. Вниз, мне кажется. Не, Детям дай спереди, держат дети. Дети спереди пускай держат. ну давай. Да, вот так интересно, да. Вот. Не надо поднимать. Что видно было? Да, вот упустите. Заметь. Чуть-чуть. Упусти вот так. Вот так. Вот хорошо. Так, давайте посмотрим. Так. Вот, все. Да, Так, Балая, посмотри сюда. А, неси. Так, внимание. Улыбаемся. Улыбаемся и машем. Так, ну, смотрим. Главное не закрывать глаза. Еще. Сейчас. Ну я же не ученица. Ты большая ученица. Давай. Да, она ученица здесь. Поровней держи. Все. Спокойненько. Поровней держи, поровней. Юрий хозяин. Вот так. Просто маш. Еще раз выровнять. Выровняй. Вот, смотри. Все. Все. Так, внимание. Застамар, посмотри сюда. На меня посмотри, внимание. Конечно. Не, ну надо же делать. Из 100 надо одну фотографию. Все, Нормально. Ну, подойди, сейчас мы сейчас со всеми делаем.